Зуев. Вот садись, сиди. Прочитай стихотворение. Я пока не готов. А, ну тогда. Тогда я можно Зуев наш человек. А? Садись. А вы не хотели там, коллеги? Да, можно? Пока готовится Евгений Александрович, а я... Я вроде бы... Ну, хорошо. Ну, давайте. Давайте, давайте. Он вроде Давайте. Поступим женщине, конечно. Давайте, да. А то отказались. Я хочу вспомнить, во-первых, поздравляю всех вас с 1 сентября, потому что это действительно для всех праздник, и для дедушек, и для бабушек, и для родителей, и для сестер и братьев, потому что все очень волнуются перед 1 сентября. Ребенку портфель там складывают много лишних даже вещей, так что он едва несет этот ранец с плечами, избыточное количество. Я вспоминаю с благодарностью всех своих учителей, начиная от 1 класса, и я помню имя и отчество, и фамилию своей первой учительницы. Она была сейчас, одну секунду. Я недолго, Лидия Михайловна Юргенсон. И помню, как однажды она меня оттаскала за ухо, потому что я не только сама, учась хорошо, и в ту пору получая только отличные отметки, решила в тетради писать левой рукой. Вот сейчас не переучивают, решу, но я правша. А тут я всех сагитировала свою компанию, которая вокруг меня сидела рядом, и мы написали в тетрадях, тогда, помните, у нас было чистописание. И вот мы в этих тетрадях чистописание писали левой рукой. И она, во-первых, поставила мне, конечно, плохую отметку, а во-вторых, меня за ухо потрепала Лидия Михайловна Юргенсон. Сама я проработала всю жизнь в школе, и девизом, таким эпиграфом, побуждающим к получению знаний и пробуждая какую-то заинтересованность всеми предметами и желанием освоить как можно лучше то, что в школе преподается, потому что, во-первых, это все-таки на практике пригодится всю жизнь, не так, как говорил Аркадий Сапкович-Ракин, забудьте и так далее. Следующее. Слова были у меня всегда большими крупными буквами, написан большой лозунг Самуила Яковлевича Маршака, если помните. Пусть каждый день и каждый час нам новое да будет. Пусть будет добрым ум у нас, а сердце умным будет. Дай Бог, чтобы так случилось. И хочу сказать в оправдании, в защиту школы, потому что в последнее время ее бьют, ругают, камни в нее швыряют жуткие. Все-таки школа несет то свое выполняет назначение, какое было ей предопределено, когда создавали эти школы. Школа воспитывает. Плоховато это делали в последнее время, забывали совершенно. Школа обучает, но делали. Вот теперь новый министр сказала, что ЕГЭ будет как-то изменяться. Наверное, все-таки уже не отменят, потому что прочно вошло в жизнь. Нет, его будут преобразовывать. Вот такого, знаете, схоластического отношения только заучивать и только репетиторством заниматься не будет, а будут все-таки обучать детей. И мне очень понравилось то, что сказала Ольга Васильева, это вот наш новый министр науки и образования. Она сказала, что теперь школа не будет рассматриваться как представитель услуг. То раньше нам внушали в последнее время, что школа – это тоже предприятие, которое оказывает услуги. Так вот, она сказала категорично, что не будет школа рассматриваться как податель вот таких неких услуг, а будет рассматриваться так, как и должна. Школа обучает, школа воспитывает. Институт государства важнейший. Когда надо сломать государство, ломать школу. Абсолютно правильно. У нас очень многие институты, институт семьи, образования тоже пошатнулись очень во многом. И я хочу добрым словом вспомнить сегодня человека, которого мы позавчера похоронили, который начинал свою деятельность именно в школе. Вячеслав Григорьевич Капустин, если кому-то может быть известна эта фамилия. Вот я увидела книгу у Льва Петровича лежит, нам всем подарили. Издали как раз перед его уходом из жизни, издали его книгу. Замечательные стихи. Стихи о семье, стихи о детях, о внуках, о нем самом, об отношении человека к труду,
о сплоченности семьи, вы понимаете, у него вот, начиная от поколения давнего деда и всех, он каждому своему члену своей большой-большой семьи, короче, никто не перебивает меня, дайте, я стараюсь как можно скорее, да. Вот, и, значит, он всем посвятил стихи, и стихи о своим внукам и сыну, единственный, к сожалению, не был сын, но тем не менее он напутственное слово давал, что самое главное все-таки вот это вот стержень, семья. Это семья и еще раз семья. Вот. Я спою песню. Не останавливайте. Не останавливайте. Завтра 1 сентября я не в голосе, но все равно имеет у меня несоответствующий сценическому, но все равно спою, как раз посвященный 1 сентября. А вы помогаете, потому что здесь я вижу очень много учителей, и вы тоже должны знать эту песню. И в сентябрьский день погожий, и когда метет февраль, школа, ты похожа на корабль, бегущий вдаль. Согу сейчас наша вахта у школьной доски, так значит немножко мы все моряки, нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. По следам героев Рина, по страницам, помогайте, добрых книг, под парусом незримым плыть с друзьями напрямик. Сейчас наша вахта у школьной доски, так значит немножко мы все моряки, нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. Моряками ли мы станем, звездолет ли поведем, никогда мы не оставим человека за бортом. Сейчас наша вахта у школьной доски, так значит немножко мы все моряки, нам жажда открытий знакома, дороги у нас далеки. Спасибо. Вопрос, что говорила, не буду выступать. Так, Коля, давайте, кто готов, вот потом будет хабигаться. Пришел, там последует. Зачем пришел? Николай Зуев. Ну, вот сейчас, вот заканчивает тоже, приходят. Ну, вот так вот получается. Только сейчас оторвали от этого самого корпуса. Пришли и начинается. Директор по всем прошла, кабинет сказал, не готова школа. И начинается, вот все сидели до 5 часов. Это дурдом, а не кадетский корпус. Так не должно быть все сделано заранее, все как положено. Но не получается. А я о кадетском корпусе пишу и буду писать. Кадетский корпус. Кадетский морской корпус звучит совсем неплохо. В нем, как в глобусе, вся отражена эпоха. Не считая время от Великого Петра, пропуская годы Екатерины, об этом не писал бы я вчера, коль на то бы не было причины. Причина есть, я взялся за перо и написал стихотворение. Горело все мое нутро, ведь завтра последнее воскресенье, а с сентября начнется вновь учебный год. Соберутся все кадеты, выпускники ушли в поход, а молодые будут празднично одеты. Для них открыты корпуса, отремонтированы классы. И ждут в дальнейшем паруса, а перед нами будущие асы. Пусть платит совместный труд, его оценит время. Оттуда уже выпускники уйдут и долго будут помнить это время. А ведут их к этому всему учителя. День учителей, день знаний, день учителей. Мне это до боли все знакомо. Ты лучше мне 100 грамм налей и прочитай Есенина 2 тома. Учитель, он творец, он педагог. Это слова мужского рода. Но чтобы он с душой работать мог, надо все сделать директору и для его народа. Да, к сожалению, жизнь трудна и непроста.
На все растут затраты, и категория не та, и должны есть зарплаты. Но несмотря на жизнь и суету, житейские заботы, мы видим в жизни красоту и не боимся мы любой работы. Нам очень важен результат, большие бонусы и баллы. А кадетам нужен отличный аттестат, чтобы их встречали московские вокзалы. Спасибо. Скоро готовы. Все, спасибо. Подводник, он в кадетском корпусе преподает, учитель по-другому, правильно? Ну, Женя, давай, а то, видишь, больше никто не пришел дополнительно. Ну ладно, продолжим тогда патриотическую ноту. Ведь у нас была не только на Западе война, это была и победа над Японией. Это очень краткая историческая такая веха жизни Советского Союза. Они жали изумительную победу. Величие духа. Погибли, по-моему, всего-навсего где-то 12 тысяч человек. Но тем не менее... Нет, не 28 миллионов. Ну ладно. Так вот, песня про нашу борьбу с Японией. Только на шуточном. Акулы самураи, крутые моряки, свои ломали зубья, а наши кулаки. Ведь русские курилы не спали в тишине, там беспощадно гибли герои на войне. Проливом Ла-Перуза отмыли Сахалин, тайфунами, штормами, повязанным с ним. В Берлине русский воин был по нутру не всем. От Хиросимы пепел оставил дядя Сэм. Пусть Фудзияма выше, милее всех других, а нам нужна победа, ее не отдадим. Пора проснуться русским, хоть из последних сил. Без Сталина сумеем ли подняться из могил, за Русь святую станем, хоть из последних сил. Завет великих предков вызывает из могила. Ну и спою песенку на морскую тему, здесь говорили. Это у меня шуточка такая. Вы не против, да? Да, да, давай, конечно. Среди роскошных яхт, катеров, баркас не молод, скромен, суров. А ржавен якорь, выцветший флаг, но мидель шпангов из работяг. Скрипит потрескавшийся борода. Здесь неуместны нытье и плач, волну не гони седой баркас. Крутые ночки уж не для нас. На берегу ждет его та, что безумно ему верна. Любовью к морю гордится им, судьбы не надо иной двоим. Помят штормами, чуть не здоров, родных не бросит он берегов, брехней не брита, не оскорби свою
Нет, не бывало, пылает бронзой его штурвал. Законы моря не предает, святую песню свою поет. На берегу ждет его она, та, что безумно ему верна. Любовью к морю гордится им, судьбы не надо иной двоим. Спасибо. Дорогие друзья, мы заканчиваем нашу сегодняшнюю встречу. Она прошла хорошо. Многие рассказали интересного много, да? Вот люди, мне понравилось очень. У нас впереди много больших дел. Кто желает публиковаться в следующем, уже 22-м пойдет, да? Приносите вот сюда, некоторые вещи есть, да. Некоторые уже сдают. Вот так. Дальше. Следующая такая встреча у нас будет... Сейчас, да. У нас будет встреча, следующая, последняя среда, это следующего месяца, 28 сентября. Это такие праздники большие. Это День учителя, 5 или 6, по-моему, да? Какого? 5, да? А потом День пожилого человека. Ну, давайте-ка сочиним, а? Да, давайте-ка подумайте что-нибудь об этих днях, сочините рассказы, песни, и вот и потом выйдете сюда и все это преподнесете нам здесь. Дальше. Вот у нас здесь молодая юная вон Анастасия Костер. Ну, наше дарование такое. Печатается, книги выпускает, выпустила книгу, выступает. Даже вот мы совсем недавно в Путинском дворце проводили такую встречу «Герои-антигерои». Или, нет, история мира, артефакты прошлого, да? И невероятного, да? И среди академик выступает, доктор наук выступает и все прочее. И вдруг встает эта девушка и начинает выступать. Выступает, а этот товарищ записывает, а потом вкидывает в мировую систему, а потом мне звонит доктор исторических наук. Герой Петрович, а где вы такую нашли девочку? Дайте мне ее адрес. Созванивался он с вами? Шульгин. Ну, все, созвонится. Вот так, вот так. Так, что, вот это. То есть, вот так. И вот, когда будет презентация здесь, договорились? Саша, ты куратор. 14 или 15? Она мне только сейчас сказала. А? 15 числа, 16 часов. Приходите, а? Сюда. В эту библиотеку. А? Лучше 5 часов. Ну, 17 часов, да? 17 часов в этой библиотеке будет презентация ее книги. 15 числа. Да, 15 числа в 17 часов. Какого, а? Сентября. Ой, записать надо. 15-го? Да. 15-го? Время продлится? Анастасия Костер. До 7 будет тогда. А? Время продлится? 17 часов. А до 8 до 7 будет? 15? А? Да. До 19 часов мы поговорим, она работает. Да, вот здесь, да. Значит, презентация ее книжки. 15 сентября. Да. 28 сентября у нас здесь День учителя. Как его, будут другие многие мероприятия, ну, вот, которые вы пойдете в школу, я завтра пойду в школу, да все пойдут в школу. Да, Мария пойдет куда-то. Мне объявление 17 часов. Да. объявление сделали. Вот он сказал, что 3 сентября победа над Японией. В
этой вагонке в субботу будут как раз это мероприятие посвящено 3 сентября победе над Японией. Я думала, он сам пригласит. Во сколько? Приходите. В 3 часа дня, это будет суббота. в 3. Вагонка, ну это вагонзавод, пятерка автобус, да? Вот так. Дорогие друзья, мы... 3 сентября. Да, о, еще Ирина. Еще Одно сообщение. 21 сентября одно из последних заседаний нашего киноклуба. А почему последний? Ну, а что там остается? Сентябрь, октябрь, все. Но интересно оно тем, что будет показан фильм победителей фестиваля. Так что приходите. Во сколько? В 16 часов Музей? на Леонова. 21-го. 4-го. Библиотека. А когда будет музей у нас? Будет, Какой музей? а музей мирового А океана? музей тоже будет. Сообщим, как. Я вам Будет разъясню еще получше, да? закрытие. Более шире разъясню. У нас проходит очень много мероприятий, вот таких различного типа. Вот наше вот все содружество самых современных союз свободных писателей проводит встречи любого накала, любого сообщества. Вот мы в этом в прошлом месяце провели встречу в библиотеке номер 4. Руководитель вот она, вот как кинопанорама, вот этот. Там выступал и батюшка Георгий, там выступали все, показывали фильмы, которые потом на балтийских дебютах показывали. Вот как его, все это было. Следующий день, сразу же вы потом провели в Путинском дворце встречу, как его, Балтийская. не, Балтийская, артефакты невероятного мы провели. Шикарная встреча, она всем понравилась, идет, распространилась везде и всюду, YouTube показывает там, все прочее, много, ну такое артефакты невероятного. Вот Светлана была, да, и все прочее, идут много других встреч. Вот в таком духе. У нас, вот Ирина Васильевна сказала, у нас она секретарь такого фестиваля международного «Время в кадре», который уже проводится в 11 раз. Был, да, у нас? Музей мирового, я жюри, член этого жюри, там вот как знаменитости Краснокутская, вот это кто премьеров заведует у нас, ой, я позабыл. Шуляк, вот такие, Харлов, да, знаменитости вот это. Мы сидим, и это дело 5 человек, и мы вот выбрали, и несколько фильмов, гран-при и по 3 категориям показали на балтийских дебютах показали. И им дали там, которые мы в жюри вот это сделали, подарки, там все это прочее. А теперь мы всегда подводим в этот итоге Музей мирового океана, потому что там проводятся эти фильмы, там принимаем, смотрим и так далее. И вот в сентябре, еще не начало, да, еще, как, будет встреча в большом зале. Вот эта встреча, как его, итогов кинофестиваля нашего, вот там. А 21 числа идет дублёж, ну, примерно такого. Лучшие фильмы мы покажем 21-го на Леонова, в библиотеке на Леонова. Ну там такое. 16 часов на Леонова. Вот так, чтобы интересно. Ну, а это сегодня вечером, я надеюсь, Виктор, мой друг, как его все оформит, выбросит в YouTube и будет, записывайте, как найти, как его, набираете там Яндекс, открывается таблица, в Гугле открывается таблица, вот так, по свободному лицу, вы пишете Виктор Лебедев, школьные годы, да? Пора. Пора? Пора? Да. Где? У камина Паустовского школьная пора. Записывайте. Виктор Лебедев, у камина Паустовского школьная пора. У камина Паустовского, и сразу же нажимаете кнопку, и выскакивает то, что вы здесь делаете. Все. Ну, вечером, завтра.